философская шутка. Годы жизни не годы в жизни. Не случайно возник предлог. С человечеством вечность играя, несравненный учитель Бог, на солидность свою невзирая, в назидание мудрость изрек. Годы жизни не годы в жизни. Это клад у обочин дорог бытия. Это знак понимания, что свой век проживаешь не зря. Это смелый подкоп подсознания, постижение себя для себя. Годы жизни не годы в жизни. Сокрывающий истинный Бог в метроном превратил меня.